Итак, всем привет любителям марки BMW. Особенно тем, кто столкнулся с такой проблемой, когда ваш задний багажник начинает скрипеть. У меня данный автомобиль в комплектации X5 первый. До этого, ну и сейчас есть, вон стоит X6 серый, на нем ездит жена, это мой автомобиль. И столкнулся с такой проблемой, что жестко стал раздражать багажник. Вот, он меня сильно бесил, не знал, как решить, и случайно наткнулся на нашем форуме на драйве. Спасибо автору поста, я его обязательно отмечу под этим видео. Он решил эту проблему и объяснил, как ее сделать. Я решил, после того, как ее устранил, действительно она работает, записать видео и показать более предметно, как все это происходит. Сейчас покажу. Итак, основная проблема, которая, в принципе, говорилась в видео, это провисающие петли, которые стоят вот здесь. Сейчас я сниму, покажу. Вот такие вот две петли, то я снимать не буду. Вот, так как можно, в принципе, на примере одной показать. Что нужно сделать? Самый простой способ: я сначала открутил вот эти вот петли и потом пытался подгонять, потому что все авторы, вернее автор и те люди, которые уже сделали, говорят, что надо болтики открутить и немножко, сейчас давайте еще раз покажу, немножко получается вот эти вот петли сдвинуть назад, ну то есть в салон. Вот, я это делал, но не совсем удобно. Мой, в принципе, лайфхак, как это сделать проще всего, это раскрутить болты, ослабить их, закрыть вот эту крышку, вот так вот. Здесь у вас уже будет видно болты. Чуть посильнее придавить петли, вот, и потом их ножевую далее разобрать и снять. Важный момент, то есть если вы это не сделаете, смотрите, чтобы вот эта вот крышка багажника сходилась с нижним ребром вашей крышки, потому что это очень важно, иначе будет просто расхождение. Второе, в принципе, что было показано, я сделал, это обклеил все вот эти вот места специальным шумопоглощающим уплотнителем. Он тоненький, там меньше миллиметра, наверное. Вот это я все обклеил, заклеил. Вот. И, в принципе, шум сразу прошел. Ну и вот здесь то же самое. Вот видите, здесь, вот здесь. И да, еще покажу. И вот тут получается в этой крышке. Вот, под эту херню наклеил полосочку, ну и сюда, здесь там, понятно, нужна. Так что вот такой лайфхак. Еще раз спасибо автору, пользуйтесь, и ваша машина будет опять тихо, бесшумно, без скрипов ездить. Всем хорошего дня.